Привет! В этом видео я покажу процесс росписи набора вот таких подставок под горячее в разных цветовых решениях. Начну с красной подложки. Весь рисунок строится дугой вокруг центра. Для создания точек я использую дотс, акриловые краски для декора. Подставки под горячее – это круги из фанеры диаметром 10 см, которые я предварительно окрасила акриловой краской черного матового цвета, при помощи циркуля расчертила ориентиры. В этом наборе будет 4 подставки разных оттенков. Задумка тут в том, что лежа вместе они образовывали совместный круглый рисунок, но и по отдельности тоже хорошо выглядели. В каждой палитре будет 3 совместимых между собой ярких цвета и белый цвет. Чередую цвета в одинаковой последовательности: оранжевый, желтый, основной красный и белый. Центр основы основательно высохли, теперь его можно расписывать. В работе с точечной росписью лучше не торопиться, чтобы точки не смазывались и не смешивались между собой. Если краска слишком густая, я выливаю немного на палитру и добавляю специальный разбавитель для акриловых красок. Второй слой точек добавляем только после высыхания первого слоя. Для точек на мазках берем цвет предыдущего мазка. Точки ставим на одной линии относительно друг друга. Добавим нить точек основных цветов. Вот такой незатейливый дизайн получился в красивых красных оттенках. Приступим к росписи зеленой подставки. Теперь цветовая гамма включает в себя темно-зеленый, салатовый, желтый цвета, а также белый. Чередуем цвета в одинаковой последовательности: салатовый, желтый, насыщенный зеленый и белый. Получается такая весенняя гамма оттенков. В серединке делаем основным цветом, нанесем на высохший предыдущий слой. Для точек мазков выбираем оттенок предыдущего ряда. Аккуратно добавляем неполный ряд цветных точек. Осталось украсить центр. Все эти детали добавляют рисунку объема и делают его более интересным. Вот такие подставочки у нас получились, одна продолжая другую.
По такому же принципу сделаем еще 2 подставки в голубо-розовом оттенке и фиолетовом цвете. Теперь осталось украсить обратную сторону. По желанию в центре можно написать мотивирующую фразу, либо имя, или оставить как есть. Я ставлю точки основных цветов подставки и слегка их смазываю. После полного высыхания работы, это примерно 2-3 дня, ее надо покрыть несколькими слоями лака. Вот такой симпатичный набор подставок получился. Фон красной подставки получился огненным, а зеленый весенний. Надеюсь, вам понравилось это видео. Если да, ставьте лайк. У меня на канале вы найдете много мастер-классов и идей для декора. Подписывайтесь прямо сейчас. Спасибо за просмотр и удачи в вашем творчестве. Встретимся через неделю в следующем видео. Пока-пока.